Всем привет, ребята! Меня зовут Марго, это моя сестрица София. И мы сейчас приехали в Пирогово. Это музей чего? Национальной архитектуры Украины. И сегодня Ивана Купала, так что мы решили приехать сюда, чтобы посмотреть на народные гуляния, так сказать. Сейчас мы заходим в музей, вон там вот вход. И да, мы себе купили вот такие вот венки. Стоили они 35 гривен. Очень важная информация, так что если вы вдруг захотите себе купить венок, то вы будете знать, что он стоит 35 гривен. Ну вот такой вот у нас, видите, он красивый. Мы будем заходить и пойдемте же смотреть, что там представлено в этом музее и какие там будут гуляния сегодня. Давай. Мы уже прошли через пункт контроля. Кстати, у нас даже билетик не посмотрели, так что сюда можно спокойно заходить без вот здесь билетик. Сейчас мы обязательно где-то пофоткаемся, да, здесь можно брать велосипеды на прокат, кататься, на велосипедах, и также здесь есть такие вот трамвайчики, на которых можно покататься. Вот сейчас мы пойдем уже смотреть. Да, Софа? Да. Софа идет. Челафет. Кстати, смотри, красиво вот здесь. Да. Прошли мы уже дальше, и тут есть гуляния, и также здесь много еды. Люблю еду. Ну, я не знаю, всякие шашлыки и всякие разные вкусные штучки. Я не знаю, правда, я сейчас не хочу кушать. Но можно будет что-то вкусненькое взять. Или сопа. И сопа там идет. Дальше. Сейчас мы пойдем дальше смотреть, что тут есть. Сейчас мы поднимаемся к этим прекрасным мельницам. И там должно быть красиво. И еще вон там вот сзади нас, вон там вот где-то есть еще какая-то площадка с хатынками украинцами. Да? Там гуляние, как вот там вот именно происходит это все действие. Ну что там оно не впечатляющее как-то, да, Соф? Да, мы лучше тут. Да, мы лучше тут походим, пофоткаемся. И вот так вот все будет. Зашли на какую-то территорию, то есть мы спустились вниз. И здесь есть еще вот домики такие. Но здесь очень мало людей, потому что, наверное, всем лень просто сюда идти. Мы тут, наверное, сейчас пофоткаемся. Но это не точно, потому что немного лени, мы хотим кушать уже. Да, Соф? Да. Мы сейчас пойдем что-то покушаем. Вкусное. Купили такую штуку. Is it nice? Как обычные чипсы. София сейчас перепрыгивает через костер. Тут люди прыгают, отвечаю. Все прыгают через костер, мне надо попробовать. Мы уже, короче, тут погуляли и будем сейчас ехать домой. Тут уже бросают все свои венки в озеро. И, ну, я не буду свой бросать, потому что я его хочу себе забрать домой. И сейчас мы, короче, уже будем ехать домой. Спасибо за просмотр, ставьте лайк под этим видео, подписывайтесь на мой канал. И до новых встреч. Всем пока.